Здравствуйте, друзья! Рад приветствовать вас на нашем канале. И вот мы с вами находимся на берегу Великой Русской реки Волги. С той стороны у нас Самара, древний город. С этой стороны у нас Студенный Лог, и там находится одна из местных достопримечательностей. А вот здесь прямо перед нами можете полюбоваться намытый остров. Напоминает очень такое древнее ископаемое животное трилобит. Прямо вообще один в один, я когда его увидел первый раз, так и скричал: смотрите, это же трилобит. Вот. А мы отправляемся дальше в историю. Вот он, Студенный Лог, смотрите, какой крутой. И именно здесь самарский предприниматель немецкого происхождения Ротман решает строить свой завод по переработке, вернее, по выработке и изготовлению белого силикатного кирпича. На тот момент в Самаре уже было несколько заводов по изготовлению кирпича, и они изготовляли в основном красный глиняный кирпич, который был дорогой. А по логике силикатный кирпич должен быть значительно дешевле. И Ротман решил сорвать куш таким образом. Выбор места для строительства завода был обусловлен наличием сырья здесь. Известняк. Вот он у нас прямо целый карьер здесь добывался открытым способом. Необходимое сырье для изготовления кирпича. И песок. Вы сами видели этот здоровенный остров в форме трилобита. Из песка намыв, то есть песок здесь тоже очень легко было добывать. Сырье есть, сбыт в Самаре, ближайший город. Смотрите, какой карьер здесь. Известняк здесь добывался, скорее всего, да не скорее всего, а так и есть, открытым способом, что было тоже очень дешево. Но для того, чтобы использовать известняк для изготовления кирпича, его надо было обжечь и превратить в известковую пульпу такую, которая смешивалась с песком, обрабатывалась определенным образом, и тогда уже из нее получался кирпич. На месте добычи известняка Ротман ставит печь для его же обжига, для обжига извести, труба которой и сохранилась. Собственно, даже не труба, а именно сама печь сохранилась и до сегодняшних дней. Да, надо обратить внимание, что печь состоит из 3 частей. Нижняя часть – это охлаждение, верхняя часть – это разогрев, и средняя часть – это где непосредственно осуществлялся обжиг известняка, процесс обжига. Видно отверстие, вот, через которое как раз известняк и топливо, которым служил древесный уголь, загружались внутрь печи. Там он разогревался и происходил обжиг. Но некоторые самарские краеведы, насколько я знаю, сводятся к тому, что эта труба, эта печь не имеет к Ротману никакого отношения. Но добытый известняк гораздо тяжелее, чем уже обожженный. Поэтому я не вижу смысла добывать известняк, перевозить его по реке и обжигать там. Это самое мудрое решение — поставить здесь один из агрегатов, сделать один из цехов и, как говорится, наполовину уже обрабатывать здесь сырье. Сейчас мы с вами еще посмотрим, полюбуемся этим сооружением. Вообще оно, конечно, впечатляет.
Вот так она выглядит изнутри. Возможно, нам удастся найти какие-то свидетельства, какого года постройки это сооружение. Здесь вот видно, что стоял еще какой-то, я не скажу цех, но какое-то сооружение. Возможно, здесь складировалась уже готовая обожженная известь. Скорее всего. Да, вот здесь она могла поставляться из печи и напрямую сюда выгружаться, складироваться. Так, скорее всего, и было. И потом уже по реке, действительно по реке, могла уходить на основное производство. Там вот видны вверху такие дверцы, стяжки. Все это кованое. Стяжки кованые, дверцы тоже. Что говорит о старине, Не сварочное, не сварное бы говорило, наоборот, о более таком позднем этапе производства. Здесь, смотрите, в одном из скальных выходов даже полости нашли естественные. А может, когда-то они образовались при выработке, при выборке известняка. И вот здесь момент интересный. Не знаю, прокачает ли камера. Вот здесь кальцит. Смотрите, кальцит, натеки кальцитовые видны. То есть сам известняк такой раздробленный, ввиду чего его было удобно дробить. Не надо прилагать больших усилий. Отцементирован он натечным кальцитом. Вот здесь видна хорошо кальцитовая корочка. Вот она. Вот там хорошо видно. Вот, смотрите. Вот здесь прямо. И такая вот, да, прямо пещера, можно сказать. Здесь целая комната, жить можно. Спокойно можно жить, да. Да, смотрите. Вообще вот здесь костерок сделал. Там окно даже. О, там окно для тяги есть. Так что можно вообще даже поближе еще костерок сделать. И вот так вот здесь жить. Туда все будет вытягивать. Собственно, закопченность стен говорит о том, что кто-то уже этим вариантом пользовался. Вот такая красота. Смотрите, какой вид на Волгу здесь. Красота. А вот это, возможно, и есть кладка из небольшого количества кирпича, выпущенного на производстве Ротмана. Смотрите, вот эти полые, как сказать, выбоины, это не что иное, как сам кирпич. А оставшиеся ячейки, границы ячеек, это раствор, который сохранился лучше самого кирпича. Вот здесь передо мной, смотрите, как раз вот сооружение. И вот оно было большое, это не иначе, как
как раз склад готовой продукции. Еще раз я осмотрел и в этом убедился. Из печи обожженный известняк, то есть известь уже поступала сюда для дальнейшего охлаждения и отгрузки. Некоторые краеведы говорят, что это более поздние советские времена. Никакой надписи я здесь не увидел, говорящей о том, что это действительно советского времени. Все наоборот сходится к тому, что было построено давно, еще в доимперские, вернее, в имперские времена, правильно надо сказать. Вот здесь виден известняк такой, как сказать, белый, как обожженная известь, гашеная. То есть все сходится. И вот смотрите сколько. Вот это все было помещение, огромный склад. На нем действительно можно делать запасы и перемещать обожженную известь уже гораздо проще. Она легче. Вот. Как мы видим, сейчас Волга у нас все еще не застывшая, а это конец ноября. И здесь такая погода, она характерна. То есть в это время Волга еще не застывает. И как говорят, что перемещал предприниматель свою продукцию, не обожженный известняк, вниз по Волге на лошадях, когда она застыла, то это очень маленький период. Очень маленький период, и я с этим категорически не согласен. Вот. Здесь вот тоже все обвалено. Не знаю, это уже тех времен или нет, но хотя вот здесь угадывается, смотрите, вот здесь угадывается дорога, то есть не туда сваливали, как бы сгружали готовую продукцию, а вот здесь угадывается как раз дорога, которая идет, и вот сюда где-то она выходила. Вот сюда выходила, и, возможно, здесь уже грузилась. Конечно, для завода, для полноценного завода кирпичного это маловато. Нужны еще дополнительные цеха, где изготовляется пульпа, где все это смешивается, прессуется, обрабатывается паром. Но для обжига извести это достаточно и рационально в плане предпринимательства. Я бы поступил именно так же. Но планам Ротмана не суждено было сбыться, так как его кирпич был значительно дешевле, то конкуренты, изготовители красного кирпича, объявили ему войну, так называемую. Подговорили финансистов всех, то есть его практически обанкротили. Не выдержав такого поворота дел, Ротман по официальной версии застрелился. Но я видел бумагу, ее приводили в интернете в открытом доступе, что Ротман по заключению экспертов погиб. Смерть наступила моментально после второго выстрела из револьвера. Это же надо додуматься. 2 раза пульнуть в себя из револьвера. Это вот я не понимаю. Мне кажется, если ты уже 1 раз пульнул в себя из револьвера, то на второй тебя уже точно не хватит. Ну а Ротман, вот видите, какой был мужик. Еще и 2-й раз пульнул в себя. То есть, по мне, как по мне, так проглядывается версия на убийство. На убийство и не иначе. Ну а как вы думаете? Напишите в комментарии. Вот на этом красивом Волжском разливе будем заканчивать. А башня Ротмана, как называют ее сейчас самарцы, стоит нам напоминанием об этой загадочной истории.